Синий дакнис – это маленькая птичка из семейства тонагровых, вырастающая до 12 см в длину. У самцов бирюзовое и черное оперение, самки, напротив, окрашены преимущественно в зеленый и серый цвет. Пение птиц напоминает тихое шептание. Синий дакнис – медосос, питается нектаром и фруктами. Свои чашеобразные глубокие гнезда строит в кустарнике. Подстилкой служат травы, растительные волокна и шерсть растений. Самка откладывает от 2 до 3 яиц, высиживание которых продолжается 13 дней.